факультета раньше находился на первом этаже, потом на втором, а теперь на третьем. Итак, давайте представим, что будет через несколько лет. Так, стоп, Сергей Может, все-таки продолжим собрание? А то сегодня дождь обещали. Как ты хочешь продолжить запросить, так никого нет. И вообще, а где любовь, Алексей? А вы что, разве не знаете? Нет. Вот и я не знаю, кто из нас деканат, вы или я. А, кстати, а вы письмо-то в Казань отправили? Сейчас все будет. Ну, давайте, давайте. Ули-гули. Город Казань, КФУ, кафедра Понятно, да? хватит уже так птицами издеваться! Ну, здравствуйте, Закир пришел. Ну слушай, практикант, мы тут все люди взрослые, занимаемся только взрослыми делами. Жаль, а я вот тут привидение изображаю. У -у -у -у. Так, практикант, иди-ка лучше работай. Ну уж нет, пойду пошалю. Расписание там не трогай. Да? Хорошо. То бишь, я сейчас буду. Понятно, да? Короче, не получится на сегодня собрание провести. То бишь, меня на первый этаж вызвали.